Как много тех, с кем можно лечь в постель. Как мало тех, с кем хочется проснуться. И утром, расставаясь, обернуться, и помахать рукой, улыбнуться, и целый день волнуешь ждать вестей. Как много тех, с кем можно просто жить. Пить утром кофе, говорить и спорить, с кем можно ездить отдыхать на море, и как положено, и в радости, и в горе быть вместе, но при этом не любить. Как мало тех, с кем хочется мечтать. Смотреть, как облака роятся в небе, писать слова любви на первом снеге и думать лишь об этом человеке, и счастья большего не знать и не желать. Как мало тех, с кем можно помолчать. Кто понимает с полуслова, с полувзгляда. Кому не жалко год за годом отдавать, и за кого ты сможешь как награду любую боль, любую казнь принять. Вот так и вьется эта канитель. Легко встречаются, без боли расстаются. Все потому, что много тех, с кем можно лечь в постель, и мало тех, с кем хочется проснуться. Как много тех, с кем можно лечь в постель. Как мало тех, с кем хочется проснуться, и жизнь плетет нас, словно канитель, сдвигая, будто при гадании на блюдце. Мы мечемся, работа, быт, дела. Кто хочет слышать, все же должен слушать, а на бегу заметишь лишь тела. Остановись, чтобы увидеть душу. Мы выбираем сердцем по уму, порой боимся на улыбку улыбнуться. На душу открываем лишь тому, с которым и захочется проснуться.